Во время этого богослужения совершаются три коленопреклонных молитвы, где мы все с вами вместе коленопреклонно будем просить Святую Троицу о милости к нам, здесь собравшимся, и ко всему, и ко всем, кто живет на этой земле. Поэтому очень внимательно слушайте слова этой молитвы и старайтесь именно просить Господа о милости нам, вашим близким, себе и устроению нашей жизни к лучшему. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Тебе, Боже, на славу Тебе, Царю Небесный, утешителю души земли, от Бога пищи себе,
Восия солнце, собравшись Божие свои плявы, и видит человек на дело свое, на дело не свое, до вечера, для кого величие тьма твоя, Господи, вся премудрость со своей всей, исполнится земля, тварь твоя, все море великое, пространное, там огонь и жене числа, животные малые с великими, там у корабли ты плавают, змей сей, Боже, создалось, и рука тиси ему, всяк тебе чай, да ты пища ему благо время, давши тебе и соберу, отвержу тебе руку всяческой, исполнится благости, отвращу тебе лице возметутся, а ты мишь духа и исчезнут, и в тель свою возвратятся, постишь духа твоего, и создадутся обновишь лице земли, и будет слава Господне во веки, возвеселится Господь в берег своей, презирая на землю, творению крестись, и прикасайся к рам и дымяться, воспою Господи, на животе моем, пою Богу моему, дом держу есть, но усладится ему беседа моя, же возвеселюсь, Господи, да исчезнут грешница земли и беззаконница, яко же не бытие, благослови душе моя Господа, солнце поздно запад свой, положилось и тьму и бой сной, яко возвеличится зла твоя, Господи, вся премудрость за твои сии, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне призна и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Помолимся.
молимся тебе, Владыка, всех. Молимся. Ставим молитву, чтобы кабина приготовилась. И не будем сердец наши свои ставить по мышлению Христа. Благослови нас от всех молящих души наши. Я хочу тебе, Господи, Господи, очень наши задействия, что не посрамишь нас, Боже наш. Яко подобает тебе всякая слава, честь и поклонение. Отцу и Сыну Святому Духу, и Богу, и Богу, глаголоша языки иными и речи Твоя, и проникоша.
ныне убо услышали молящихся Тебе, помяни наисмиренное и осужденное, и возврати принение душ наших, Твое сострадание, имея нас молящиеся, прими ны припадающие Тебе и вопиющие, согрешихом Тебе приверженись мы от утроба чрева Матери нашей. Ты быси Бог наш, но яко исчезошен в суете дни наши, обнажихомся Твоя помощи, и решихомся всякого ответа, но дерзающим на щедроты Твоя завет. Грехов юности нашей и неведений не помяни, и от тайных наших очисти нас, и не отрини нас во время старости, никогда схудевать и крепости нашей не остави нас. Прежде неже в землю возвратимся, сподоби нас к Тебе обратитеся, и возьми нам благоприятием и благодати, возмери беззаконие наше щедротами Твоими, множество согрешений наших сопротив постави бездну щедрот Твоих. Призви с высоты святые Твои, Господи, на предстоящие люди Твоя и чающие Тебе богатые милости. Посети нас благостью Твоей, избави нас от насильства дьявола, утверди жизнь нашу святыми Твоими и священными законами. Ангела верных хранителя представи людям Твоим, всяны собери в Твое царствие, дашь прощение уповающим на Тебя, остави ибо нам грехи, очисти нас действом Святаго Твоего Духа, разруши враже на нас козни. Благословенности Господи, Владыка Вседержитель, просветивый день светом солнечным и ночью с ним и зарями огненными, долготу дневную прийти нам сподобивай и приближитесь началу ночи. Услышав моление наше и всех людей Твоих, и всем нам, простив вольные и невольные грехи, прими вечернее наше моление, не спасли множество милости Твоя и щедрот Твоих, на достояние Твое. Остяни нас святыми ангелы Твоими, вооружи нас оружием правды Твоя, огради нас истиной Твоей, соблюди нас силой Твоей, избави нас от всякого обстояния и всякого навета сопротивника. Подашь же нам и настоящий вечер с приходящей ночью совершен, свят, мирен, безгрешен, безоблазен, безмечтательный, и все дни живота нашего молитвами святые Богородицы и всех святых от века Тебе благо угодивших. Твоего есть и же миловать и спасательный Боже наш, и Тебе славу высылаю, Отцу и Сыну и Святому Духу ныне присно, и во веки веков. И от прелести якоже тьмы избавихомся, и раздаяние чувственных и огненных язык, и при естественных действиях вере в Тя научихомся, в Тя с Отцем и Святым Духом, во едином божестве и силе и власти, благословите озарихомся, Ты убо очи сияние существа и естества Его, неизменное и недвижимое начертание источнича премудрости благодати. Отверзи мне грешному сне, и научи мя, как удостоит, и от часов потребу молитесь,
Ты бы себе дал много грехов моих множества, но Твое благосердие победит сих безмере. Всего со страха предстаюте, пучину милости Твоя, отчаяние души моей я подверг. Управи жизнь мою, управляй словом всю тварь, неизреченной премудростью и силою, тихое обуреваемых пристанище, и скажи мне путь, вон же пойду. Дух премудрости Твоя моим подашь помышлениям, дух разума, безумие моему дары, духом страха Твоего моя осени дела, и дух правды обнови в утробе моей, и духом владычным мысли моих по ползновению утверди, да на всяк день духом Твоим благим к полезному наставляем, сподобрися творите заповеди Твоя, и приснут памятствуйте Твое славное пришествие, и где остяжешься, содеянное нами. Не презри мя, прельщатися тленным мира сего красным, но восприятие будущих сокровищ желать укрепи. Ты бы регалась и владыков, якую рига кто просит о Твоем имени, невозбрано приемлет от Твоего сопресносущного Бога и Отца. Тем же я с грешным в пришествии Святого Твоего Духа молю Твою благость, велико просих, воздашь мне во спасение. Ей, Господи, всякого благодеяния богатый делателю и подателю благий, яку Ты преизлиха подаешь, их же просим. Ты иси сострадатель и милостивый бывы безгрешно плоти наши общих и преклоняющих пред Тобой колено преклоняющих в любовь благосердие, бывы очищение грехов наших. Да, чтобы, Господи, людям Твоим щедроты Твоя, услыши нас с небесе святого Твоего, освети нас силой спасительной десницы Твоя, покрый нас кровом крылу Твоею, не презредел руку Твоею, Тебе единому согрешаем, но и Тебе единому служим. Неве мы кланяйтесь Богу чуждему, неже простирайте руки наши, владыка, к Богу иному, остави нам согрешение и приим наше коленопреклонное моление. Прости всем нам, простри всем нам руку помощи, прими молитву всех яков фимиан приятных, возношавшихся при Твое, в Твое преблагое царство. Господи, Господи, избави нас от всяких стрел летящих огни. Избави нас и от всяких вещей во дне приходящих. Прими жертву вечернюю, рук наших воздеяний, сподоби же нас и ночное поприще без порока прийти, неискушенный от злых, избави нас от всякого смущения и боязни, от дьявола нам пребывающее, даруй душам нашим умиление, помыслов наших попечения, о испытании на страшном и праведном Твоем суде, пригвозди страхом Твоим плоти наши, умертви уды наши, сущие на земле, да в сон, сонмем безмолвие просветимся, зрением судеб Твоих, а Ты межа от нас всякого мечтания неподобное и похоть вредную, восставишь нас во время молитвы, утвержденной в вере и преспевающим в заповеди Твоих, благоволением и благости единородного Сына Твоего, с Ним же благословение сие, со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне присно и во веки веков. Присно текущий, животворный и просветительный источниче, сопресносущная отцу, содетельная сила, все смотрения по спасению человечеством, прекрасней исполнимый, Христе Боже наш, смерти узы, неразрешимые и заклепы адовы расторгнувы, и лукавых духов множество побуравы,
приведися за нас непорочное заколение, и дабы в жертву тела пречистое, всякому греху неприкосновенное и неприступное, и страшным сим и несповедимым священнодействием жизнь нам вечную даровавый, во сушеды и двери вечные сокрушивый, и во тьме сидящим восход показавый, золочальника же и глубинного змея богомудрственным тшением уловимый и связавый берегами мрака в татаре и огни негасимым, и во тьме кромешней затвердливый, нещетно сильную твоей крепостью, великоменитая премудрости почия, напаствуемым великий помощник, явивыйся и просветивый сидящий во тьме песени смертней, ты, слава вечная, Господи, Отца Вышнего Сыне, возлюбленный в пресносущном свете, от пресносущного света солнце правды, услышаны молящиеся тебе, и упокой души рабов твоих, прежде усопших отец и братьев наших, и прочих сродников по плоти, и всех своих в вере, о них же и память творим ныне, як у тебе всех держава, и в руце твоей содержишь вся концы земли, владыка вседержителю, Боже, Отец и Господи милости, содетелю рода смертного и бессмертного, и всего естества человеческого, составляемого и паки разрешаемого, жизни и скончания, зде пребывания и там представления, лето измеряет живым, и времена уставляет смерти, изводя его ад и возводяя, связуя в немощи и отпущая в силе, настоящее потребное, строяя и будущее полезно управляя, смерти жало уязвленное оживляя, воскресение надеждами, сам Владыка Света Божия, Спаситель наш, надежда всех в конце земли, сущих у моря до вечера, показав и нам, и всей последний и великий спасительный день Пятидесятницы, тайном святые, единосущное и сопресносущное, и неразделимое, и неслиянное Троицы, и наитие, и пришествие Святаго, и животворящего Твоего Духа, в виде огненных языков, на святые Твои апостолы, излиявы, и поставивы тех благовестники, благочестивые нашей верой, и показавы исповедники и проповедники истинного богословия, сподобивы и всей всесовершенный и спасительный праздник умилостивления, молитвенное о держимых о аде, примати и подавая нам великие надежды, яко ты неспослеши отшедшего ослабления от содержащих ясли вер и утешения, услышаны смиренные и недостойные, молящиеся тебе, и упокой души рабов твоих, прежде усопших, вместе свет, вместе злачным, вместе прохлаждение, отнюдь же отбежи всякая болезнь, печаль и воздыхание, и учини духи их, вселений праведных, и мира, и ослабления сподобие их, яко не медли восхвалят тебя, Господи, ниже сущего ади исповедания, где ждут принести тебе, но мы, живие, благословим тебя и молим, и умилостивительные молитвы, и жертвы приносим тебе, а душа и творишь и нам, помяни, Господи, немощь нашу, не погуби нас, а беззаконие нашими, но сотвори великую милость со смирением нашим, при греховной тьмы избежавшим, во дни правды ходите будем, одевшись оружием света, ненаветно прибудем во всякие кости лукавого, и с одерзновением за вся прославим тебя, единого истинного и человеколюбца Бога. Твое Бога истину есть, Владыка всех и творче, и истинно великое таинство временное разрешение Твоих тварей, и паси к соединении в упокоении вовеки Твою благодать во всех исповедах, во входе в наших мир все и исходе, я же предобручаю нам надежду воскресения и жизни нетленной, и уже по Твоему неложному обещанию воспримем в будущем втором пришествии Твоем. Ты бы еси воскресенье нашего начальника, поживших неподкупный, человеколюбивый судья,
и мздо воздаяния владыки Господь, Ты приобщился нам истинно плоти и крови, снисхождение ради крайнего и наши страсти неотметные, приял Ты себе милосердию щедро, и доволе искушен был Иси, и в нем же сам искусився пострадал Иси, искушаем нам был Иси, самообещанный помощник, тем же и завозвел Иси нас на Твое бесстрастие, прими уба, владыка, мольбы, моленье наши, упокойся, отцы, кои Божьи, и матери, и братья, и сестры, и чады, иные сродники, и соплеменники, и вся душа в надежде воскресения, жизни вечная прежде почившая, и учени духи их, и имена в книге жизни, в недрах Авраам, и Исаака, и Иакова, восстание живых, под царствие небесное, в раи сладости, светлыми ангелы Твоими вводя, вся во святые Твои обители, совоздвигни интереса наших день, вон же определил Иси, по святым Твоим и ложным обетованиям, несть Его, Господи, рабом Твоим смертным, да исходите нам от тел, и к Тебе, Богу нашему, приходите, но представление от печальнейших на полезнейшее, и на сладостнейшее, и упокоение радость, аще же и что согрешихом пред Тобой, милостью буди нам, и тем за ним един есть чист пред Тобой от скверн, нижащий един день жития Его есть, а святый точен един, на земли явился безгрешен Господь наш Иисус Христос, им же все уповаем милость получить и оставление грехов, всего ради нам, и Он им, яко благо человека любит Бог, о славе оставим, прости грехопадение наше, вольное и невольное, ведение и неведение, явное и сокровенное, в деянии, в помышлении, в словеси, во всех наших обращениях и движениях, и отшедшему во свободу и от славу дам, нам же сущих сде благослови, конец благи мирный дары нам, и всем людям Твоим, и милости, и человеколюбие, утроба, отверзай нам, по страшным ужасным Твоим пришествии, и в царстве Твоего достойных нас сотвори. Боже великий Вышний, единый мир и бессмертие, посвятишь и ныне преступне, всю Твою мудростью создавай и разделивай, посреди света и посреди Твои солнце положивай, во область не вложей свесты, во область ночи сподобивай нас и грешных, и в настоящий день предварительницы Твоих во исповедни вечернюю Тебе службу принести. Замченый горючий Господи, исправи молитву нашу, яко имем пред Тобою и прими ее в твою благоухание. Подаши нам в настоящий вечер, приходящую ночь меду, обрети сыны оружием света, избави нас от страха ночного, и от всякие вещи во тьме приходящие, и даруй нам соли Божие, но упокоение мощи наши даровал, если от всякого дьявольского мечтания исполнен. Избавлен ей, Владыка, всех и благих подателю, ягода и на ложах наших умиряющейся, воспоминем и в нощите святое имя Твое, и поучение Твоих заповедей, подаяями, в радости душевне восстанет, ко славословию Твоей благости, молитвы и моления Твоему благосердию, приносящего своих грехах и у всех людях Твоих, яше молитвами, Пресвятые Богородицы, милости посети. Ты боиси упокоение души, и Тебе, Сын наших, и Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Субтитры создавал DimaTorzok.
Ты же от отчих и божественных недр истощив и себе и с небесе на землю сошеды, и наше все восприемо естество и обоживое, посих же на небеса, паки вошеды, одесную седы, Бога и Отца, Божественного же и святаго, единосущного и единосильного, единославного и сопресносущного Духа Неспославы на святые свои ученики и апостолы, и сим просветил и уба их, теми же всю вселенную. Христос, истинный Бог, наш молитвами пречистая, пренепорочная святые своей Матери, таких славных, прихвальных, богопроповедников и духоносных апостолов и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человека любит.